Вот начался разогрев. Столик почти нагрелся. За 3 температуры до окончания стола. Стол это нижняя. Начинаются нагреваться экструдеры. Печать будет 2 экструдерами. Miro мода это режим отражения. Ну, то есть модели будут как в зеркале отражены. Сейчас начнется печать. Вот уже пластик начал выдавливаться. Вот одна головка вышла. Сейчас она коснется и выйдет вторая. Почему так, не знаю. Но почему-то так. Вот они начали печатать.
Закончилось фактически. Сейчас головки отойдут. Закрывает он верхний слой последний. Так сказать, декоративный слой для красоты. И сейчас все. Головки отошли. Часть закончена.